예배의 은혜의 자리에 오신 모든 성도님들을 축복합니다. Мы приветствуем всех верующих, которые сегодня пришли на это место поклонения. 부활절 학습 세례 및 입교 신청 안내입니다. Те, кто, значит, хотят принять крещение. 부활주일은 4월 20일입니다. И Сибири. 네, 4월 20일이 부활주일입니다. 23 апреля будет Пасха, пасхальное служение. 문담일은 4월 19일 토요일 오후 3시에 있습니다. А те, кто хотят принять крещение, должны пройти обучение. Это будет в субботу, 19 числа, в 3 часа после обеда. 학습자 세례 입교자를 파악하시고 4월 6일까지 사무실로 신청해 주시면 감사하겠습니다. До 6 апреля нужно будет подать списки в офис тех, кто хотят пройти крещение. 우리 찬송가 449장 부르시면서 준비하신 예물 하나님께 Гимн номер 449 и принесем приношение. 예수 따라가며 순종하려 네게 주가 늘 함께 하시리라 의지하고 순종하는 길은 예수 안에 즐겁고 복된 길이로다. 해를 당하거나 우리 고생할 때 주가 위로해 주시겠네. 주를 의지하며 순종하는 자를 주가 안위해 주시리라. 의지하고 순종하는 길은 예수 안에 즐겁고 복된 길이로다. 주를 힘입어서 말씀 잘 배우고 주를 모시고 살아가세. 주를 의지하며 항상 순종하면 주가 사랑해 주시리라. 의지하고 순종하는 길은 예수 안에 즐겁고 복된 길이로다. 아멘. 헌금을 위해서 목사님이 기도해 주시고 말씀 전해 주시도록 하겠습니다. Пастырь помолится за приношение и передаст Слово Божие. 기도하시겠습니다. Помолимся. 사랑의 하나님, 은혜 감사합니다. Любящий Бог, мы благодарим Тебя за Твою благодать. 우리에게 영원한 생명 주신 것 감사드립니다. Благодарим за жизнь вечную, которую Ты нам дал. 우리에게 천국을 허락하신 것 감사드립니다. Благодарим за Царство Небесное. 하나님의 자녀로 승리하게 하신 것 감사드립니다. Благодарим за то, что мы есть победители, как чада Божии. 하나님께 너무 감사하여 예물 올려드립니다. Мы очень благодарны Тебе и переносим Тебе приношение. 하늘의 복으로 마음껏 축복하여 주옵소서. Благослови нас всяким небесным благословением. 예배에 집중하며 말씀의 은혜 받는 시간 되게 하옵소서. Благослови, чтобы наше внимание было сконцентрировано на богослужении, и дай нам Твою благодать. 영적인 새 힘과 은혜를 허락해 주옵소서. Дай нам новые духовные силы и наполни нас благодатью Твоей. 예수님 이름으로 기도했습니다. Именем Иисуса Христа молюсь. 아멘. 누가복음 12장 13절에서 21절 보시겠습니다. Евангелие от Луки, 12 глава, с 13 по 21 стих. Это Новый Завет. (12장) 13절에서 21절까지. По Новому Завету в моей Библии это 81 страница. 네, 우리 한 목소리로 함께 봉독하도록 12 глава, 하겠습니다. 13 по 21 стих. 무리 중에 한 사람이 이르되 선생님 내 형을 명하여 유산을 나와 나누게 하소서 하니
이르시되 이 사람아 누가 나를 너희의 재판장이나 물건 나누는 자로 세웠느냐 하시고 그들에게 이르시되 삼가 모든 탐심을 물리치라 사람의 생명이 그 소유에 넉넉한 데 있지 아니하니라 하시고 또 비유로 그들에게 말하여 이르시되 한 부자가 그 밭에 소출이 풍성하매 심중에 생각하여 이르되 내가 곡식 쌓아둘 곳이 없으니 어찌할까 하고 또 이르되 내가 이렇게 하리라 내 곡간을 헐고 더 크게 짓고 내 모든 곡식과 물건을 거기 쌓아두리라 또 내가 내 영혼에게 이르되 영혼아 여러 해 쓸 물건을 많이 쌓아두었으니 평안히 쉬고 먹고 마시고 즐거워하자 하리라 하되 하나님은 이르시되 어리석은 자여 오늘 밤에 내 영혼을 도로 찾으리니 그러면 내 준비한 것이 누구의 것이 되겠느냐 하셨으니 자기를 위하여 재물을 쌓아두고 하나님께 대하여 부요하지 못한 자가 이와 같으니라. 아멘. 오늘 성경 말씀 속에 한 부자 이야기가 나오죠. Сегодня здесь описывается об одном богатом человеке. 한 사람이 와서 제 형에게 말해 주셔가지고 유산을 서로 나누게 해달라고 예수님한테 부탁합니다. И здесь говорится о том, что пришли два брата к судье для того, чтобы он поделил им имущество. 그러니까 예수님이 이렇게 말씀하세요. Иисус говорит им 14절에 в 14 стихе: 이 사람아 누가 나를 너희의 재판장이나 물건 나누는 자로 세웠느냐. Он же сказал человеку тому: кто поставил меня судить или делать вас, или делить вас. 그러면서 15절엔 이렇게 말씀하십니다. А в 15 стихе говорится: 사람의 생명이 그 소유에 넉넉한데 있지 아니하니라. не забудь, что жизнь человека не зависит от изобилия его имения. 세상 사람들은요 예수 그리스도를 오해합니다. Многие люди заблуждаются в отношении Иисуса Христа. 뭔가 내 인생의 문제를 해결해 주시는 분으로 생각합니다. Думают, что Иисус это тот, кто решает проблемы в нашей жизни. 기도하면 돈 주는 분으로 오해합니다. Заблуждаются, думая, что если помолишься, Господь даст денег. 기도하면 병 낫게 해주는 분으로 오해합니다. Заблуждаются, думая, что через молитву Бог даст исцеление от болезней. 하지만 오늘 성경에도 예수님 말씀하신 것처럼 예수님은 그런 목적으로 오신 분이 아니십니다. Но сегодня в Библии говорится, что цель пришествия Иисуса Христа на эту землю не для этого. 예수님이 이 땅에 오셔서 십자가 지신 이유는 무엇이겠습니까? В чем причина того, что Христос пришел на эту землю и взял на себя крест? 우리에게 생명 주시기 위함이다라고 말씀하십니다. В Библии говорится для того, чтобы дать нам жизнь. 그 우리에게 생명 주시기 원한다는 말은 우리가 사망 가운데 있다는 말과 똑같죠. То есть почему Христос должен дать нам жизнь? Да потому что мы находимся в руках смерти. 네, 성경은 우리가 사망 가운데 있다라고 가르치십니다. Библия говорит, что мы мертвы по преступлениям и грехам. 그래서 오늘 그 말의 의미가 무엇인지 우리가 함께 나누기를 И 소원합니다. сегодня я желаю поговорить об этом вместе с вами. 여러분, 세상 사람들은요, 다 눈에 보이는 육신적인 문제 가운데 있습니다. Все люди находятся в плотских проблемах, которые видимо всем людям. 이 사람도 보니까 형하고 유산 문제로 다투고 있는 것 같아요. И сегодня в Евангелии от Луки говорится о двух братьях, которые спорили из-за наследства. 우리도 그런 문제 속에 있지 않습니까? И у нас тоже есть же такие проблемы. 뭔가 경제 문제, 그다음에 뭐 건강 문제, 인생의 많은 보여지는 문제 속에 있죠. У нас есть очень много видимых проблем. Финансовые, здоровье, дети и так далее. 이 육신적인 문제는 한마디로 보이는 문제입니다. На самом деле вот эти плотские проблемы – это видимые проблемы. 그래서 옆집에 무슨 문제 있는지 우리 잘 알잖아요. Поэтому мы знаем, да, какие проблемы у соседей. 아유, 거기 사업이 망했대, 막 이렇게도 말하고. И говорят, да, он потерпел крах в бизнесе. 그 집 아들이 아프대. Да, у него там сын болеет. 보이는 문제이기 때문에. Почему? Потому что это видимые проблемы. 하지만 보이지 않고 숨겨진 문제가 있습니다. Но есть невидимые, скрытые проблемы. 정신적 문제가 그렇습니다. Это проблемы, которые нарушены с психической душой человека. 사실 딱 이렇게 봤을 때 저 사람이 마음에 우울증을 갖고 있는지 알 수가 없어요. Но когда мы смотрим на человека, мы не можем сразу определить, что у него депрессивное состояние. 숨겨져 있기 때문에 우리가 알 수가 없어요. Почему? Потому что это скрыто, невидимо. 그 마음 속에 있는 상처들 알 수가 없어요. Мы не видим душевные раны человека.
어떠한 마음을 가지고 살아가는지 사실 우리가 잘 알지 Мы 못합니다. даже не знаем, с каким сердцем живет человек, что у него в душе. 이게 바로 숨겨진 문제죠. Это и есть скрытые проблемы. 많은 사람들이 이런 육신적인 문제, 정신적인 문제 굉장히 신경 많이 씁니다. И многие люди сегодня придают важное значение плотским проблемам и душевным. 평안하길 바라고 성공하길 바라니까요. Почему? Потому что хотят иметь мир и покой и успех. 하지만 이 두 가지 문제보다 더 중요한 문제가 있습니다. Но еще есть более важная проблема, чем эти две. 여러분들 영적인 부분에 있는 근본적 문제입니다. Есть корневые проблемы, это духовные проблемы. 사실 이 근본적 문제는 뭐와 관련이 있냐? 여러분들의 생명과 관련이 있어요. И с чем связаны вот эти корневые проблемы? Это связано с жизнью человека, с нашей жизнью. 이 바로 사망의 문제입니다. Это проблема смерти. 성경은요, 우리에게 사망의 문제가 오게 되었다라고 가르치세요. Библия говорит о том, что человек стал мертвым. 창세기 3장 1절에서 6절에 보니까 아담과 하와가 선악과를 따먹게 됩니다. В 3 главе Бытия с 1 по 6 стих описывается, что Адам и Ева согрешили, съели запретный плод. 근데 창세기 2장 17절에 보면 하나님께서 그거 따먹는 날에는 정령 죽을 것이다 이렇게 Но в 말씀하시거든요. Бытие 2:17 говорится, в день, в который вы вкусите этот плод, смертью да умрете. 그러니까 선악과를 따먹으면 죽을 거다라고 말씀하셨는데 선악과를 따먹어 버렸어요. То есть Бог сказал, вкусите этот плод и умрете. Вот они вкусили этот плод, и 그때부터 인생에 세 가지 사망의 문제가 오게 с 됩니다. того времени умер их дух. И к человеку пришли 3 самые важные проблемы. 첫 번째 사망은 바로 육신의 사망입니다. В первую очередь человек стал иметь смерть плотскую. 히브리서 9장 27절에 보니까 사람이 한 번 죽는 것은 정해져 있다 이렇게 말씀하세요. И Евреям 9:27 говорится, что человеку положено однажды умереть. 그러니까 이 선악과 사건으로 말미암아 우리가 사망에 처하게 된 것입니다. То есть из-за события Бытия 3 главы мы стали иметь смерть плотскую. 하나님이 에덴 동산 딱 만드시고요. 동산 중앙에다가 나무를 두 그루를 심으셨어요. 이렇게. Вот Господь создал Эдемский сад и посадил посреди рая 2 дерева. 하나는 선악과, 하나는 생명나무. Одно дерево жизни, а второе дерево добра и зла. 아담과 하와가 원죄 사건 이후에 이 에덴 동산에서 쫓겨날 때 하나님이 요 생명나무로 가는 길을 막으셨다 이렇게 돼 있어요. В Библии говорится, после того, как Адам и Ева согрешили, Господь Бог поставил ангела Херувима, чтобы не пришел Адам и не вкусил от дерева жизни. 그러면서 뭐라고 말씀하시냐면 저들이 요 생명나무 실과를 먹고 영생하지 못하도록 이 길을 막겠다 이렇게 В 말씀하십니다. Библии говорится, чтобы не вкусили от дерева жизни и не обрели вечную жизнь. 근데 하나님이 처음 에덴 동산을 만드실 때는요. 요 선악과를 제외한 모든 나무의 실과는 먹도록 하셨거든요. Господь Бог, когда сотворил рай, Он сказал, от всякого дерева в саду можете есть. 그 원죄 사건이 없었다면 아마 생명나무 실과도 계속 먹을 수 있었을 겁니다. И если бы не было события Бытия 3 главы, наверное, бы мы, Адам и Ева, все время бы ели плод жизни. 그 말은 이제는 육신이 죽지 않아도 됐었는데 원죄로 말미암아 이제 육신의 사망의 문제가 오게 된 것입니다. И человек постоянно ел бы вот этот плод жизни и не имел бы смерти плотской, но, вкусив дерево добра и зла, стал смертным плотским человеком. 또한 두 번째 사망은 바로 영적 사망입니다. И вторая, это имеется смерть духовная. 에베소서 2장 1절에 보니까 죄와 허물로 죽었다 이렇게 설명하세요. Ефесянам 2:1 говорится, и вас, мертвых по преступлениям и грехам. 그것을 성경은 뭐라고 표현해 놓으시냐면 하나님의 영광으로부터 멀어진 것이다 이렇게 말씀하십니다. И Римлянам 3:23 говорится, потому что все согрешили и лишены славы Божьей. 원래 하나님과 함께하도록 창조되어진 우리 인생이 하나님을 잃어버리게 된 것입니다. Изначально человек сотворен Богом так, чтобы быть вместе с Ним, но потерял Бога через грехопадение. 그게 바로 우리에게 와 있는 영적 사망입니다. Вот это и есть смерть плотская и вторая смерть духовная. 세 번째 사망은 지옥 형벌입니다. И третья смерть – это
ад, жизнь в аду, которая никогда не закончится. 마태복음 25장 41절에 보니까 하나님을 믿지 않는 모든 이들 지옥 불구덩이 속으로 하나님이 들어가게 하십니다. Матфея 25:41 говорится, что те, кто стоит по левую сторону, Господь бросит их в гиену огненную. 그러니까 하나님을 잃어버린 영적 사망 가운데 우리가 던져진 것이고요. И мы, значит, находимся в смерти духовной, где нету Бога. 누구나 한 번은 죽음이라고 하는 이 고통을 당하게 되는 И 것이고요. мы находимся в страданиях и имеем смерть плотскую. 그 이후에는 영원한 지옥 가운데에서 고통당하게 된 것입니다. И после этого человек пойдет в вечный ад на вечные муки. 이 세 가지가 바로 저와 여러분들에게 와 있었던 사망의 문제입니다. Вот это и есть три проблемы, которые есть у каждого человека. 그래서 예수님은 이 사망으로부터 우리를 건져내시고 생명 주시기 위해 이 땅에 오셨다는 겁니다. Иисус пришел на эту землю для того, чтобы нас спасти от смерти и дать жизнь вечную. 그래서 요한복음 5장 24절에 이렇게 말씀하세요. Иоанна 5:24 говорится: 나 보내신 이를 믿는 자, каждый, кто верит в того, кто послал меня, 또 내 말을 믿는 자들은 и тот, кто верит в Слово Мое, 사망에 이르지 아니하고 не умрет, 구원과 영원한 생명 가운데로 들어가게 되나니 но обретет жизнь вечную. 사망에서 생명으로 옮겼느니라. И от смерти перешел в жизнь. 그리스도 예수를 통해서 우리는 사망에서 생명으로 옮겨졌다라고 말씀하십니다. Библия говорит, что через веру в Иисуса мы от смерти перешли в жизнь. 더 정확히 말하면 우리에게 완전한 구원을 주셨다는 거죠. Другими словами, Бог дал нам совершенное спасение. 근데 오늘 이 한 사람은 예수님한테 와서 뭘 요구합니까? Но сегодня один человек пришел к Иисусу, и что просит у него? 예수님은 우리에게 생명 주시고 구원 주시는 분인데 그 예수님한테 와서 내 돈 문제 좀 해결해 주세요 하고 있는 거예요. Иисус и есть жизнь, и есть спасение. Но сегодня человек пришел к Иисусу и просит разрешить плотские тяжбы, финансовые. 그러니까 예수님이 14절에 이렇게 말씀하세요. И в 14 стихе Иисус говорит, 이 사람아, Иисус сказал этому человеку, 야 이 사람아, 예수님 이렇게 말씀하시는 то 거예요. есть другими словами говорит, ну что ты, ну что? 아이고 이 답답한 사람아, 예수님 이렇게 말씀하시는 И 거예요. Иисус ему говорит, ну что ты, о чем ты сейчас говоришь? 내가 겨우 네 돈 문제 때문에 왔는지 아느냐? Он говорит, неужели ты думаешь, что я пришел для того, чтобы решить твои вот эти вот финансовые проблемы? 내가 겨우 너 성공시켜 주려고 왔는 줄 아느냐? Говорит, неужели ты думаешь, что я пришел для того, чтобы дать тебе успех? 이 사망의 문제를 꺾을 수 있는 유일한 분이 바로 예수 그리스도신데 Иисус есть единственный путь, который может дать жизнь вечную, спасти нас от смерти. Но 나에게 생명 주시고 구원 주실 수 있는 유일한 분이 예수님인데 겨우 돈을 구하고 있는 거예요. этот человек, он не понимал о том, что Иисус есть жизнь вечная и спасение. Он просил у Иисуса финансовых разрешения проблем. 세상 사람들은 다 예수를 이렇게 오해하고 있습니다. Вот так сегодня люди в миру, они вот так и думают об Иисусе. 그리스도 안에 있는 영원한 생명을 소망하시기 바랍니다. Я желаю, чтобы мы имели вечную надежду на жизнь вечную, которая есть в Иисусе Христе. 그리스도 안에 있는 구원을 소망하시기 바랍니다. Имейте надежду на спасение в Иисусе. 그래서 여러분들 골로새서 1장 13절과 14절에 이렇게 말씀하십니다. Колоссянам 1, 13, 14 говорится, 우리가 예수 안으로 들어갈 때 우리에게 세 가지가 성취가 됩니다. как только мы приходим к Иисусу Христу, в нас совершается три важных момента. 그가 우리를 흑암의 권세에서 건져내어 Избавил нас от власти тьмы 사랑하는 아들의 나라로 옮기셨느니라. и возвел в царство возлюбленного Сына Своего. 14절은 그리스도 예수 안에서 속량함 곧 죄사함을 얻었느니라. И мы имеем искупление кровью Иисуса Христа и прощение грехов. 예수는 흑암의 권세를 이기신 참 왕이 되십니다. Иисус есть истинный царь царей, который разрушил дела сатаны. 하나님을 만나는 제사장이십니다. 선지자이십니다. Он есть истинный
пророк, который открыл нам путь ко встрече с Богом. 우리의 모든 죄 문제를 해결하신 제사장이 И 되십니다. Он есть истинный первосвященник, который дал нам совершенную свободу от всех грехов. 그래서 우리는 예수님을 그리스도라고 И 부르는 поэтому 것입니다. мы говорим о том, что Иисус есть Христос. 예수 그리스도의 언약만을 붙잡아야 될 이유가 바로 여기 있는 Вот 것이죠. в этом и есть причина, почему мы должны держаться только Иисуса Христа. 그렇다면 왜 세상 사람들은 자꾸만 예수 안에 있는 생명과 구원을 바라보는 게 아니라 다른 것을 바라볼까요? Но в чем причина того, что люди в миру не ищут спасения во Иисусе, а ищут решение своих проблем? 오늘 그 메시지 1번을 보십시오. Посмотрите на программу. И первое. 원죄가 무엇인지 알지 못하기 때문에 그렇습니다. Потому что не знают назначение первородного греха. 호세아서 4장 6절에 이런 말씀이 있어요. Осия 4:6 говорится: 내 백성이 지식이 없어 망하는도다 이렇게 돼 있습니다. народ гибнет из-за недостатка ведения о Господе. 세상적인 지식이 아닙니다. То есть это не плотские знания, 육신적인 지식이 아닙니다. это не мирские знания. 영적인 지식이 없어서 망하는도다 말씀하십니다. В Библии говорится, что народ Божий гибнет из-за недостатка духовного знания, духовного ведения. 이 땅에 와 있는 문제가 무엇인지를 알지 못합니다. Не знает истинную причину проблем на этой земле. 즉 이 근본적 문제가 뭔지를 모르는 거예요, 세상 사람들이. Люди, многие, не знают, что есть корневые проблемы человечества. 문제가 뭔지 모르니까 답도 찾을 수 없는 것이죠. Так как не знает, в чем проблема, не знает и ответа. 우리가 예수를 믿고자 한다면 왜 예수 믿어야 되는지 이유를 알아야 되잖아요. Если мы хотим уверовать в Иисуса, нам нужно знать причину, для чего нужно верить. 근데 사람들은 예수 믿어야 될 이유를 알지 못해요. Но сегодня люди не знают причину, для чего нужно верить в Иисуса. 성경은 예수 믿어야 될 이유에 대해서 바로 원죄 때문이다라고 말씀하십니다. И Библия гласит, верить в Иисуса нужно потому, что есть причина первородный грех. 에베소서 2장 1절에 보니까 죄와 허물로 인하여서 우리가 영적으로 사망 가운데 던져지게 되었다 И Ефесянам 말씀하십니다. 2:1 говорится, что «И вас мертвых по преступлениям и грехам вашим». 그 결과로 에베소서 2장 2절에는 공중권세 잡은 자를 따르게 됐다. Шли мы. И Ефесянам 2 главе, 6 главе говорится, 즉 사단과 흑암의 권세에 사로잡히게 되었다 말씀하십니다. между которыми и мы жили некогда по нашим плотским похотям, спам желания плоти и помыслов, были по природе чада гнева, как и прочие. 에베소서 2장 3절은 본질상 진노의 자녀가 되었다 말씀하십니다. И Ефесянам 2 главе говорится, что и мы были по природе чада гнева. 즉 하나님을 잃어버린 인생, Это жизнь без Бога. 지옥 불구덩이 속에 던져질 수밖에 없는 인생 되었다는 Жизнь, 겁니다. которая обречена на вечный ад после смерти. 그래서 세상 사람들은요, 자기 인생에 와 있는 문제가 무엇인지를 전혀 알지 못해요. Но сегодня люди в миру совершенно не знают причину проблем. 뭐 죄가 뭔지 허물이 뭔지 모릅니다. 관심도 없어요. Нету интереса к тому и даже не знают, что есть грех, что есть преступление. 사단이 누군지 흑암이 뭔지 관심도 없어요. И нету интереса к тому, кто есть сатана, что есть силы тьмы. 천국이 있는지 지옥이 있는지 관심도 없어요. И нету интереса, есть ад или рай. 왜요? 오로지 내가 이 땅에서 성공하고 건강하게 오래 잘 먹고 잘 사는 거 여기에만 관심이 있기 때문에. Почему? Потому что жизнь мирских людей заключается только в одном: успех, богатство и процветание. 그러니 예수 믿을 이유가 없는 겁니다. И поэтому для них нету причины верить в Иисуса. 또 이 문제를 알지 못하니까 예수를 믿더라도 겨우 돈을 구하는 인생 되는 거예요, И 예수님한테. даже если уверуют в Иисуса, то целью их веры будет как решение финансовых проблем. 저도 이 원죄와 그다음에 내 인생에 와 있는 근본적인 문제가 뭔지 모를 때는 맨날 그런 것만 구했어요, 하나님한테. Честно сказать, когда я тоже не знал о таких духовных проблемах, я тоже так же верил в Иисуса и просил все только плотское. 하나님 제발 우리 아버지 부자 좀 되게 해주시고 Господь благослови, чтобы папа мой стал богатым. 우리 할아버지 술 좀 그만 드시게 해주시고 Благослови, чтобы дедушка избавился от алкоголя.
저 공부 좀 잘하게 해주시고 Благослови, чтобы я хорошо учился. 그래서 서울대 가게 해주시고 맨날 이런 거 기도했어요. Благослови, чтобы поступил в Сеульский универ. Все время были вот такие молитвенные темы. 그 성공해서 돈 많이 벌게 해주시고 Чтобы я имел успех, заработал много денег. 예수 안에 있는 생명, 예수 안에 있는 구원 그거 아무 관심 없었습니다. И у меня тоже не было интереса о жизни во Иисусе и спасении во Иисусе Христе. 근데 성공하기 원해서 건강하게 오래 살고 싶어서 예배 열심히 드리고 기도도 열심히 했어요. Для того, чтобы иметь успех, иметь здоровье, приходил усердно на богослужение. 헌금도 열심히 했어요. И приносил также усердно приношения. 여러분 제가 고등학교 때 그 한 달 용돈이 2만 원이었거든요. Раньше, в то время, когда я учился в старшей школе, у меня месяц были деньги на расход 20 тысяч. 자, 여러분들이 한 달 용돈으로 2만 원 받았다. 그러면 헌금 얼마 하시렵니까? Например, если вы заработали в месяц 20 тысяч, сколько вы принесете приношения? 용돈이 2만 원이다. 헌금 얼마 하실 거예요? Сколько принесете приношения? 저는 얼마 했을 것 같으세요? Как вы думаете, сколько я принес? 18,000원을 헌금했어요. 18 тысяч. 2만 원 중에 18,000원을 헌금했어요. 하나님한테. Из 20 тысяч я принес приношение 18 тысяч. 헌금을 드리면서 늘 했던 기도가 있어요. Принося приношение, я говорил, молился. 100배로 1000배로 돌려주십시오. Господь, благослови в 1000 крат, миллион крат. 그러니까 저에게 예배와 기도와 헌금은 다 이런 거였어요. И цель, значит, моей молитвы, богослужения и приношения была вся связана только с плотскими желаниями. 그러다 보니까 저 하나님 원망 엄청 많이 했습니다. Именно поэтому, когда Бог не давал ответ, я очень много роптал на Бога. 하나님이 받아먹기만 하고 안 돌려주시는 거예요. И думал, да, Господь такой, Он только принимает, но ничего не дает взамен. 100배 1000배로 돌려달라고 기도 빡시게 했는데 안 주시는 거야. То есть молился и говорил, дай мне благословение в 1000 крат, во 100 крат, но Бог не давал благословения. 예수님이요 이스라엘 백성들에게 막 떡도 주시고 물고기도 주시고 질병도 낫게 해주시고 하니까 사람들이 막 환호했습니다. 와 하면서. То есть, когда Иисус накормил 5 рыбками и 2 хлебами 5000 человек, когда Иисус давал исцеление народу больному, да, они все, 와, Иисус, кричали и шли за Ним. 그래서 막 이제 우리 살았다 말이 엄청 좋아했어요. И очень радовались, говорили, о, теперь мы будем жить. Но 로마로부터 우리도 구원해 주실 것이다 막 이러면서 엄청 좋아했어요. также и думали, теперь израильский народ получит спасение от колонии Рима. 근데 예수님이 더 이상 떡과 물고기를 주시지 않고 십자가에 탁 못 박히니까 어떻게 됐는지 아십니까? Но вы знаете, что случилось, когда Иисус уже был распят на кресте? 손가락질하며 침을 뱉으며 욕을 했어요. То есть тот народ, который столько получил плотского благословения, они плевали на Иисуса и указывали на Него пальцем, когда Он был распят на кресте. 저는 그 이스라엘 사람들 보면서 야 어떻게 사람들이 저러냐 이렇게 생각했어요 처음에. Когда я смотрел на этот израильский народ, да, я думал, боже мой, да как же люди-то могут так поступать? 어떻게 그렇게 좋아하다가 갑자기 이렇게 침을 뱉고 욕을 하냐 이러면서 제가 막 이스라엘 사람들 이상하다 했어요. Я думала, какой странный израильский народ, да, столько получил от Бога, как же они могли плевать, да, и показывать пальцем на Иисуса? 근데 알고 보니까 제가 그 이스라엘 사람이었더라고. Но когда я посмотрел на себя в духовном плане, я понял, что я точно такой же, как и они. 하나님 내가 이렇게 예배도 열심히 하고 기도도 열심히 하고 2만 원 중에 18,000원 헌금했는데 왜 역사 안 하십니까 이러면서. Я говорил Богу, Господь, я вот тебе приношу приношение, да, от 20 тысяч 18. Я молюсь тебе, я прихожу на служение. Почему ты не даешь мне ответ? 예수가 누군지 모르잖아요. 다 똑같습니다. То есть, когда человек не знает о том, кто есть Иисус Христос, все становится одинаковым. То есть, все люди просят только плотского. 주님은 십자가에 죽기 위해 오셨습니다. Иисус пришел, чтобы взять на себя Голгофский крест. 또한 부활하셨습니다. Он воскрес. 우리에게 와 있는 이 인생의 문제 해결하시기 위하여. И Он пришел, чтобы решить наши вот эти корневые проблемы. 그래서 예수 안으로 들어오는 자 다 생명 얻게 되는 것입니다. Тот, кто примет в сердце Христа, обретет вечную жизнь. 여기 메시지 3번을 보십시오. Посмотрите на 3-й программе. 그래서 예수 안에는 참된 생명이 있는 것입니다.
В Иисусе Христе есть истинная жизнь. 로마서 8장 2절에 보니까 이렇게 말씀하십니다. Римлянам 8:2 говорится, 예수 안에 있는 자는 결코 정죄함이 없다. что нету никакого осуждения, кто находится в Иисусе Христе. 죄와 허물로 인해서 우리가 다 죽었다라고 성경 Библия 말씀하시잖아요. говорит, что мы были мертвы по преступлениям и грехам нашим. 근데 예수 안으로 들어오면 정죄함이 없대요. Но если мы будем в Иисусе Христе, то нам нет никакого осуждения. 예수 안에 있는 생명의 성령의 법이 죄와 사망의 법에서 저와 여러분들을 해방하셨기 때문이다. Почему? Потому что закон, не просто слова, а закон Духа жизни в Иисусе Христе освободил меня от закона греха и смерти. 즉 저와 여러분들이 사망에 이를 수밖에 없었던 이 원죄를 끝내버리신 겁니다. 예수님이. Иисус, Он победил первородный грех, который является причиной того, что люди стали смертными. 요한복음 5장 24절에 사망에서 생명으로 옮겼느니라. Иоанна 5:24 говорится, что верующий человек перешел от смерти в жизнь вечную. 이 생명으로 옮겼다는 말은요, 두 가지 의미가 있어요. Что значит, что человек перешел от смерти в жизнь? Имеет два смысла. 첫 번째는 하나님을 만남을 의미합니다. Первое, это значит, человек встретился с Богом. 두 번째는 지옥 형벌로부터 천국으로 옮겨진 것을 의미합니다. И также означает, что человек перешел от вечного ада в вечную жизнь, в Царство Небесное. 그러니까 죄악의 문제가 끝나고 우리 인생을 사로잡은 사단의 권세가 꺾이고 하나님을 만나게 되는 이 축복 가운데로 우리가 들어오게 된 것입니다. Когда человек становится верующим в Иисуса, он получает свободу от первородного греха и переходит от смерти в жизнь вечную. 또한 여러분들이 생명을 가졌다는 증거로 하나님은 여러분들 인생 가운데 열매를 주십니다. И также свидетельством того, что вы перешли от смерти в жизнь вечную, является то, что Господь даст нам в жизни изменения, то есть плоды. 요 밑에 과일 가게가 하나 있어요. Вот здесь на районе есть, значит, магазин, где продают фрукты, овощи. 거기 사장님을 만나서 복음을 전했어요. Я встретился с продавцом, ну, хозяином этого магазина, и передал ему благую весть. 탈북자예요. Он беженец из Северной Кореи. 러시아에서 7년을 사시면서 러시아 여자를 만나서 결혼했어요. Он жил в России 7 лет, встретил там женщину и вступил с ней в брак. 근데 뇌에 문제가 있어가지고 큰 수술을 3번 하셨대요. Но у него были проблемы с головным мозгом, и мы сделали 3 раза большую операцию. 한국에 온 뒤로 대출을 받아서 사업을 연 겁니다. После того, как он приехал в Корею, получил кредит в банке и открыл бизнес. 근데 사업이 너무 안 돼가지고 완전 낙심한 상태예요. Но бизнес совершенно не пошел, и он был в совершенно подавленном состоянии. 가서 복음을 전했더니 이분이 예수님을 마음속에 영접하셨어요. Когда я передал ему благую весть, он принял в сердце Иисуса. 지난주 금요일 날 또 찾아갔습니다. На той неделе в пятницу я снова пошел к нему. 사장님은 안 계시고 아내분만 계시더라고요. Там не было, значит, хозяина, там была только хозяйка. 한국말을 하나도 몰라. Совершенно не знает корейский. 그래가지고 핸드폰으로 이렇게 번역기 돌려가지고 같이 대화했어요. И вот я, значит, стал использовать переводчик и стал с ней общаться. 근데 이분이 갑자기 저한테 그냥 의도치 않게 영어를 쓰신 거예요. Но она вдруг стала со мной говорить по-английски. 근데 제가 또 영어를 좀 하지 않습니까? Вы же знаете, я чуть-чуть знаю английский язык. 그래서 영어를 해보니까 이 사람이 영어를 잘해요. И когда я с ней стал вести диалог на английском, я узнал, что она хорошо знает английский язык. 그래서 같이 이렇게 대화하면서 우리 이 복음도 나누고 했습니다. Мы разговаривали, и я передал ей благую весть. 근데 아무래도 복음은 러시아어로 정확히 들어야 될 것 같아가지고 이제 오는 화요일 날 우리 구역 예배 끝나시면 이야기 들으셨는지 모르겠지만 우리 김영희 선도님하고 같이 한번 가보려고 합니다. Но для того, чтобы она очень точно знала Евангелие, нужно ей, наверное, слушать на русском языке. На вторник после районного служения назначена встреча. 그 제가 원래 오늘 예배 끝나면 말씀드리려고 했는데 지금 말을 해버렸네. Я хотела об этом сообщить переводчику после служения, но уже сказал во время служения. 화요일 날 2시에 구역 예배 있으시다고 제가 이야기를 들었어요. Я слышал о том, что у переводчицы дома в 2 часа проводится районное служение во вторник. 그래서 그거 끝나시면은 3시까지 거기 과일 가게 와주시면 제가 거기 가겠습니다 이렇게 부탁드리려고 했거든요. И я хотела попросить, чтобы в 3 часа после служения пошли в этот магазин. 우리가 생명을 가지면 그 생명은요 전달됩니다.
Если мы имеем жизнь, ну то есть вот эту жизнь духовную, эта жизнь духовная передается другим людям. 나무가 살아 있으면 열매 맺는 건 당연한 것처럼 Ну, подобно тому, как если дерево, оно живет, то оно дает плоды. 예수의 생명 안으로 들어가면 열매는 맺혀집니다. Если мы будем во Иисусе Христе, то есть и естественно будут плоды нашей веры. 이제는 그리스도를 바라보실 때 다른 목적과 다른 것을 가지고 바라보지 마시고 영원한 생명만 바라보시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы, держась за Иисуса, не желали ничего другого, а держались только спасения и жизни вечной. Остальное все приложится. 네, 예수는 그리스도십니다. Потому что Иисус есть Христос. 제가 한번 기도하고 말씀 마치겠습니다. Я помолюсь. 사랑의 하나님 은혜 감사합니다. Любящий Бог, мы благодарим Тебя за Твою благодать. 우리 인생의 영원한 문제를 끝내신 하나님 감사드립니다. Мы очень благодарим за то, что Ты разрешил нерешимые проблемы человека. 우리에게 구원 주시고 생명 주신 예수님 감사합니다. Иисус, мы благодарим Тебя за жизнь вечную в Тебе и за спасение. 헛된 증거 따라가지 않게 하시고 영원한 증거만 붙잡게 하옵소서. Благослови, чтобы мы не шли за ложными свидетельствами, а держались истинного и вечного свидетельства. 이제는 우리 주 예수 그리스도의 은혜와 А сейчас благодать Господа нашего Иисуса Христа 하나님의 크신 사랑과 и бесконечная любовь Бога Отца нашего, 성령의 내주 인도하심이 общение и водительство Святого Духа, 예수 그리스도의 언약만을 붙잡고 천국과 영원한 생명만을 바라보기를 소원하는 모든 성도님들 머리 위에 над народом Божьим, который желает держаться только Иисуса и иметь надежду на Царство Небесное, 그 가정 후대의 산업위에 над нашими семьями, потомками, бизнесом и местами работ, 이제로부터 영원까지 항상 함께 계실지어다. пребудут отныне и во веки веков. 아멘. 감사합니다. 예배를 마쳤습니다. 네. 스파시바.